И напрасно. Глядишь, свежели бы. Не впустую стало бы молвиться, что литература отстает. От жизни? Хотя бы. В том-то и секрет жизни, юноша, что и отставая она, холера такая, все равно чего-нибудь да обгоняет. Парижанин утомился. Я отвернулся и стал глазеть в окошко. Всю ту зимушку эту нами новорожденное существо таскало, крадучись денежки в перкассу. От жены в декрете прогрессивки парижанин ужучил. Начальство на приписках ножом. Полярные надбавки зажили, лишив и без того подслеповатого, хилого северного ребенка своего жиров и витаминов. По зернышку плевал сладострастник зимой, чтобы летом сотворить себе роскошную жизнь.